Попадья. Ох, ох, милая, устала. Еле двор вас прошла. Извозчик проклят не везет во двор. Лас, все ноги промочила. Боюсь, опять не посудиться. Петр Петрович, да уйдите вы, господи. У Серебрякова ходите, у вас дети разбили. Да закройте вы форточку, у вас воспаление легких хватит. Ух, тоска. Ух, рука. Ух, нога. Ох, где у вас лежать-то можно? Настенька, вели милый самовар поставить, я уж не пить хочется. Да выкиньте его бурсука твой, по-моему, проклятый собака. И по-моему, собаку все развели. Манька, да не рпись-то под ногами-то. Боже мой, что тебе нужно? Настенька, что милая на тебе пристает? В баню собирать, да пускай идет ее, живот-то лежит теплее. На ногах у тебя что, бочки? Ну ничего, бочек можно, просто всю жизнь будет солекой вроде меня. Саш, скоро самовар-то? Да не берите с собой в баню бурсука, не пусть в баню с собакой. Прости, Пасоль, ни папаша, ни мамаша, сирота круглая. Да что ж, Дашенька, у нас с тобой енот 2 года, пора уж нам с тобой сиротами-то быть. Ну да, хорошо, теперь рассуждать все полный народу. Петр Петрович, да не орите прямо, и так сон в ушах твоих стоит. Лукерь ставишь, ну погодите, милая, на машинке, ничего не слышу, ничего не разберу. Ах, Настенька, если бы ты видела, у Леночки блиной классы принести отламную. Все серебро, милые, выставь, верь художнику. Часу, крючков и китель на 100 рублей поставлю. Обед на свадьбу рассказать невозможно. Супу, милая, ордена плавали. Ну, конечно, и скорее, скажите, Владимир Первый Сибирь упустил сюда. Как? Ах, милая, а еще фаза, вся какие-то на проволоке. А к супу, милые, пирожки, списочки не подавали, можете представить? Сашка! Сашка, посмотри, не лежит ли барсук у меня на уге, все перемажет, проклятая собака. Ох, да перестань, не бог, милый, болит, милый, вся кожа отъел, сошла, ничего не помогает. Настенька, а Настенька, ты пошла, милая, в гостиную за ключами, запри там форт, прямо сил нет никаких, чувствуешь, меня все охватывает. Да что ты, милый, все заперто, один тот второй комод открыт. Стоп, ну вот оттуда и дует. Дай бог здоровья, Марья Дмитриевна. К Рождеству в шапке в шубе хожу. Моль проклятый весь снег съел, одна метра осталась. Эх, господи, я говорю, хоть бы тетка умерла, за дядю замуж выйду. Ну, если год тетка не умрет, дяди так сойдут.